Коли людина досягла поважного віку, вона багато чого може розповісти. Чоловік, до якого ми приїхали, має за плечима 101 рік, пішов 102-й. Василь Степанович Хомиженко, мешканець селища Тарутина Болградського району, зустрів знімальну групу при повному параді. На піджаку багато медалей, які вручали ветерану на річниці від кінця Другої світової війни. У мирному житті був бухгалтером. Можливо, тому то, переступивши 100річний рубіж, має добру пам'ять. Досі самостійно рахує витрати на комунальні послуги, хоча на одне око практично не бачить. Та кожного дня слухає українські новини про війну в країні. О Осуждаю руководителя Росії за саме то не значив ні з того, ні з цього чорту з ни. 8 років. Воювали перестрелка один другому, тож. а тут вже третій рік почали по настоящему воювати. До війни Василь Степанович навчався на слюсаря у Румунській гімназії. Під час війни до квітня 1944 року на Ковля у майстерні двоюрідного брата в Тарутиному. На стадіоні об'являють мене жандарм. Завтра прийти, ви повинні йти у румунську армію. 21 год исполнится, мой как раз год призывной. Я думаю, как же так? Пришел домой, что делать? Это было 12 апреля, заявляет он мне, а 10 апреля Одессу освободили уже советские войска. Через два дня, думаю, здесь будут самые войска. Не, не пойду я в румынскую армию. Палочку в руки и отсюда да, в свое родное село, 40 километров по полевым дорогам. Что делать? Отец делает мне укрытие да, в гармане там, накрывает повозку ногами. В общем, спрятал меня там. Я где-то неделю, наверное, меньше, меньше был. А жандар выходит и, и по гарману ищут, на чердак вылазят, ищут. Опасно, все равно боят, найдут все равно. Отец идет на, на свое поле, где-то 4 километра от, от, от моего села на виноградной плантации копает яму глубокую, накрывает лозой виноградной сырой и меня туда, младшего брата и двое родного брата. И через каждый где-то день приносит нам кушать. Один день воскресенье слышу, что кто-то вылез на нас, на, на лозу на этот. И сел. И сидел долго, сидел, наверное, больше часа, и, и что-то слез. И, и думаю, слез ушел, или, может быть, сидит где-то рядом. Боимся открыться. И так до вечера мы спрятаны в этой яме были. Приходит отец к вечеру ку кушать нам приносит. Мы стали ему говорить, он говорит, я все знаю. Дети, на, на балке дети пасли коров, пацаны. И они мне подозвали, дядя Степа, сегодня у вас на винограднике сидел шеф-депост с собакой и все время бинокль смотрел по, -по, -по полям. А, -а, а когда он смотрел бинокль, жандармы везде ходят по полям. На, на лошадях в, в, в верхом и так ловят таких как я, которые припрячутся и так колотят, так что инвалидами их оставляют и вот мать испугалась вот говорит, Степа говорит, иди забирай забирай его пусть идет в румынскую армию. Так, у супроводі Жандарма опинився Василь Степанович спочатку у Бухаресті, потім у румунській військовій частині, але недовго, бо за наказом їх роззброїли та знову направили у Бесарабію копати окопи для зустрічі радянської армії. Ветеран згадує, що під час наближення фронту йому вдалося втекти. Він пішки дійшов до свого рідного села, де вже були військові Червоної армії. Разом з рідним братом опинився спочатку в Болгарії, де сформували 181-й стрілецький полк 61-ї гвардійської дивізії. Пройшли всю Югославію. Дійшли до озера Балатон, що в Угорщині. Озеро Балатон – це велике озеро. Це 90 кілометрів длина і 30 кілометрів його. И вот там мы начали, мы подменили часть, которая уже вышла из строя. Все, много сел мы поосвободили, немцев гнали сколько могли. Где-то в какой-то лесочке немцев, или мы загнали их туда, а потом они нас, а, а нас, это самое, мы сколько стреляли по ним, не, не видя, лес густой, и просто стреляли на да попал. Почали кричати Ура! Німці немножко отступили, а в нас, оружі... нас кончились патроны. Ветеран згадує, як намагалися сховатися з братом, але опинилися в полоні у німців. Між собою розмовляють, один якийсь говорить розговорюють. А я, це саме стріляти. А я когда в гимназии учил, кое-что, немецкий язык мы учили, грамматику знал. И слово, слово, шесть, это значит стрелять. Он советовал этому старшему, чтобы давай постреляем, и нечего. А тот не согласился, и вывели нас это, с врага в один двор, в комнату. Загнали в квартиру, а там туалет был. И в туалет набили нас, как селедка. И пошли искать машину. Нашли машину, погрузили нас на машину и отвезли где-то километров, наверное, за 30 тыл. При этой части мы были, это был декабрь, январь, февраль, все время при этой части. Ну, понемножку они отступали, как и нас тоже отгоняли. Поскольку мы были при этой части, нас кормили, давали нам кушать. Чтоб только работали. А тут один день в Венгрии это самый, разместили нас какой-то, я не знаю, не подвал, не сарай, черт его знает. Утром подняли, кушать не дают, дают только воду, теплую воду, горячую воду. И сами, и сами тоже не, не, не едят. Оказывается, оказывается, это самое. Советские войска разбили эту воинскую часть, при которой мы были. И охрана наша, которая охраняли, остались тоже без, без питания, без ничего. Они ходили себе там поселок, находили. А, а мы 15 дней, ровно 15 дней, только утром чай, не чай, горячую воду. Ни кусочка хлеба, ничего нет. А потім одного дня перевели до Австрії, де знаходився табір для військовополонених поблизу міста Вольсберг. У таборі не багатьом вдалося пережити полон. Територія для, для русських пленних, рядом через через провоку території, де попали к німцям в плен американці, англічані, англічані американці, вони, у них працював красний крест. И они переписку с домом имели, посылки получали с дому. И они хорошо жили. Даже кидали папиросы через, через самый, нашим курсам, кто хочет. На нашей территории, где, где русские пленные были, была глубокая яма. Американцы когда-то бомбу кинули, большая яма. И в эту яму свозили мусор из, из лагеря американского, к нам сюда привозили. И мы Такие рады были, когда кинулись, находили шкурки, картошки в земле, мы прямо в рот не какие-то банки уже пустые. То у вас не годували, да? Да, да, да. У нас через каждый день или два мертвых все хоронили с нашего лагеря. Нам давали Пищу, як спітічна коробочка, що ти такой хліб, не хліб, чорти, да не, не знаю, що таке. І теплу воду. полдня ложку какого-то, що то, -то да, не пам'ятаю, як назвати. Дивовижна, але вдача посміхнулися Василю Степановичу, коли полонених перевозили у вагонах. Ненадовго поїзд зупинився та їх охоронець, вийшов з вагону і не зачинив за собою. Це дало можливість втекти обом братам. Довго ховалися, а потім ризикнули вийти і дізналися, що війна закінчилася. Ті спогади для ветерана свіжі, ніби то відбувалися нещодавно. У квартирі Василь Степанович багато чого робить своїми руками: ремонтує побутові електроприлади. Самостійно зробив ганок, щоб мати власний вихід у садочок, які доглядають разом з другою жінкою, і частину своїх коштів віддає на допомогу українським захисникам. Узнают, передаю через через своих вот помощников передаю деньги туда. Не помню, я уже не записывал, когда сколько давал. Помню последний раз дал на женскому коллективу, который делали, что они делали. А вот эти Все, ковры такие вот круглые. Что ковры да делали, бабушка вязала. Их. Да. Имеет там укладки. Да, пять тысяч им дал туда. Да, а потом, Ghälatsi, а потом узнал, сетку они все, все слышал, что, что кто-то делает печки, отправляют туда на, на фронт, чтобы могли погреться вещи посушить. И Я даю, пересылаю 5000 тысяч рублей ему, чтобы они тоже от моего имени печку изготовили. И они он сказал, что мы особую печку сделали из толстого металла, тройка, говорит, такие мы не делали. И пришли за мной, забрали меня, сфотографировали меня там с этими печками. Наталья Слободяна, Юрий Слободяна, информационная агенция «Юхтудей».